Ну что, доброе утро. Мы начинаем четверг вместе с программой «Утро Якутии». Катерина Винокурова, Павел Танин. Приветствуем вас на календаре 9 октября. Да, можно, конечно, в какой-то момент попытаться перефразировать фразу известной телеигры «Для кого, для чего?». Мы начинаем, но мы знаем для кого, для вас, дорогие телезрители, для чего, чтобы ваш день, конечно же, начался с улыбки, и это подарило вам заряд бодрости на весь сегодняшний день, и чтобы все, что вы сегодня хотите сделать, обязательно получилось. Ну а мы постараемся сделать так, чтобы утро ваше задалось, и с хорошим настроем вы сегодня отправились на учебу, в школу, ну и вообще в целом покорять этот мир. Да, ну а сейчас давайте узнаем, благоволит ли нам на все эти совершения погода за окном. Итак, в центральных районах на 6 часов утра температура воздуха составила 4-10 градусов мороза. В Заречной группе 4-15 градусов мороза, в южных от минус 4 до минус 10, в Вилюйской группе минус 4-7, в Нижнеленских минус 5-10, в западных минус 4-8, в Колымандигирской группе минус 1, минус 17, в Янских минус 4, минус 11, на северо-западе минус 2, минус 10. На 6 часов утра температура воздуха в городе Якутске составила 10 градусов мороза, атмосферное давление 759 миллиметров ртутного столба. Ветер северо-западный от 1 до 3 метров в секунду. Пасмурно сегодня днем, ветер также северо-западный от 1 до 3 метров в секунду. Температура воздуха днем составит минус 5, минус 8 градусов. Вот такая морозец подступает, с каждым днем он становится все морознее. Уже так, знаешь, в квартире уже такое, ну, у нас не совсем тепло, да, чтобы ты понимал, когда не хочется с утра из-под одеяла выходить, как в детстве. Вот это хочется вот еще полежать, да? под теплым одеялком, да. Совсем-совсем не хочется. Ну, мерзнуть. Вот осень, она такая. А может быть, это даже не сколько от прохлады зависит, а от какой-то вот осенней хандры. Кстати, как с ней бороться, мы сегодня тоже узнаем. Так, небольшой такой лайфхакец, да, основанный на научных наблюдениях и тому подобное. Ну а пока давайте узнаем о событиях, произошедших в республике и за ее пределами, о которых нам расскажут наши коллеги из информационной службы. Доброе утро, коллеги. Далее блок новостей. Телефонные мошенники стали чаще звонить жертвам и просить их продиктовать личные данные под предлогом оцифровки архивов различных организаций. С конца сентября зафиксировано несколько десятков подобных случаев. Об этом предупредили в Управлении по организации борьбы с противоправным использованием информационно-коммуникационных технологий МВД России. Как пояснили в УБПК, под таким предлогом злоумышленники убеждают продиктовать личные данные, коды авторизации или зарегистрироваться в, цитата, специальном телеграм-боте. После этого жертву убеждают во взломе аккаунтов и переводах средств террористическим организациям. Заканчивается схема классическим переводом средств на якобы безопасные счета. Несмотря на задержку финансирования в сфере сельского хозяйства, Усть-Салданский район выполняет поставленную задачу на 100%, кроме сдачи молока. За лето заготовлено 31 545 тонн сена, 500 тонн силоса и 200 тонн сенажа. Из них по заявке Миконского района продано и доставлено более 400 тонн сена. В целях по заготовке молочных продукций принято 2403 тонны молока, что составляет 83% от годового плана. На предстоящую зиму в коровниках и пастбищах будут содержаться 12 700 голов крупного рогатого скота и 12 500 лошадей. Так, например, у нас строится 5 коровников. В связи с задержкой финансирования стоит вопрос о том, пойдут ли эти коровники в этом году или нет. Скорее всего, нет. По поголовью личного подсобного хозяйства у нас поступило всего лишь 43% от заявленной суммы. Остальную сумму ждем, люди ждут. Это тоже налагает определенные трудности при переходе к зимовке.
В Якутске на площадке исторического парка проходит Всероссийский форум семейных ценностей и семейных корнях. На масштабном мероприятии собрались те люди, которые изучают, интересуются своими предками, кровными узами, в том числе гости из Дальнего Востока, Новосибирска и Омска. Первым мероприятием генеалогического форума стала презентация 2 изданий. Так, в книге краеведа Сергея Вахнина «Тайны якутских фамилий» собраны материалы о сибирских казаках, которые осваивали север, Дальний Восток, с местными народами проходили тайгу, тундру и Тихий океан, доходя до Северной Америки. Ну а Дмитрий Киркинский является автором электронной программы «Древо жизни». С помощью нее можно построить алгоритм генеалогической связи и хранить мультимедийные файлы, искать и сортировать данные. Особенность программы в том, что материалы, все ваши данные хранятся только на вашем компьютере. Мы, как разработчики, к данным не имеем доступа никакого, то есть программа – это просто инструмент, а данные вы носите сами свои. Вот. В этом отличие от различных онлайн-сервисов, где вы загружаете свои данные куда-то, да, где они хранятся, обрабатываются. Здесь данные – это полностью ваша ответственность, но при этом вы можете пересылать их, делиться с родственниками, отсылать их там по почте или через облако тем, кому вы захотите сами. Систему отбора участников на игры ДГНА следующего года решено изменить. В предыдущем сезоне экспериментально была внедрена рейтинговая система отбора. Многоборцам предстояло принять участие сразу в 3 турнирах, по итогам которых лучшие в рейтинговой системе получали путевки на главные турниры Сахатуймады. В предстоящем сезоне состоятся 3 состязания, где разыграют путевки. Первые отборочные турниры в Якутске в конце ноября, Кубок чемпионов в честь Ивана Белолюбского в Усть-Алданском районе в феврале, а также республиканский турнир в честь Иннокентия Макарова в Чурапчинском Улусе в апреле. На всех 3 турнирах победителей по 2 призера получат путевки на игры ДГНА сразу. Таким образом, станут известны 9 участников финального турнира. А мы немножко о технологиях поговорим и красоте. Представь, вот 2 эти вещи рядом стоящие. Мастер из Ярославля Евгений Михиенков объединил эстетику маникюра с передовыми цифровыми решениями. Он создает умные ногти со встроенными NFC-чипами. Как это работает? На ногте размещается миниатюрный носитель данных, который затем покрывается слоем гель-лака. Внешне маникюр выглядит как обычно, но теперь он становится многофункциональным цифровым устройством. По словам самого мастера, такая инновация может существенно облегчить жизнь многим людям, особенно тем, у кого есть ограничения по здоровью. Представьте, достаточно просто прикоснуться пальцем к телефону, и устройство выполнит нужную команду, наберет номер, отправит сообщение или выполнит другое действие. Первая испытательница новинки – супруга и коллега мастера. Она уже оценила удобство умных ногтей в работе. Очень удобно было использовать для записи клиента. Очень быстро, потому что я работаю в перчатках, и стоило приложить ноготь к телефону. Очень удобно было записывать, говорит она. Вот. А Евгений, в свою очередь, уверен, что технология будет развиваться, чипы станут меньше по размеру, но при этом смогут хранить больше информации и выполнять более сложные функции. Вот в ближайших планах мастера внедрить в маникюр функцию бесконтактной оплаты. Вот до чего дошла техника, да? Какой-то как будто бы первый шаг к киборгам. Но и без всяких технологий наш организм — это, конечно, удивительная система, где даже при этом небольшая физическая активность после пробуждения способна запустить каскад полезных процессов. И сегодня мы предлагаем вам не просто размяться, а помочь своему телу грамотно перейти от состояния сна к бодрствованию. Дело в том, что утренняя активность стимулирует выработку нейромедиаторов, дофамина и норадреналина. Они естественным образом повышают концентрацию и мотивацию. Одновременно растет уровень кортизола, но не стрессового, а регуляторного, который помогает мобилизовать энергию и адаптироваться к началу дня. Кроме того, даже минимальная нагрузка улучшает венозный возврат и лимфоток. Что особенно важно после длительного неподвижного состояния во сне. Да, так что давайте не просто двигаться, давайте помогать своему телу и мозгу работать слаженно. Присоединяйтесь к нашей зарядке. Всем доброе утро, Якутск, с вами на связи тренер Света Миронова, и сегодня мы с вами выполним классную зарядочку для ленивых, и нам понадобится стул, диван, кресло, и вы должны быть в удобной форме. Давайте начнем. Садимся с краю, сели мы с вами ровно, не сутулимся, спинка у нас красивая, прямая. Первым делом мы с вами начнем с разминочки. Круговые головой без резких движений. Поехали. 1, 2, 3,
4. В другую сторону. Раз, два, три, 4. Хорошо, разминаем наши плечики, кисти поставили на плечи и круговые в плечевом. Раз, два, три, 4. В другую сторону немножко дадим понять нашему телу, что сейчас мы с ним потренируемся. 3, 2, есть. Хорошо, теперь перейдем к нашим ножкам, подъемы на носочки и немножечко в быстром темпе. Давайте сделаем 10 раз. Раз. Вдох мы с вами делаем через нос, выдох через рот. Про правильное дыхание мы с вами обязательно не забываем. 3, 2, 1. Отлично. Итак, сейчас мы первым делом с вами должны немножко разогреться. Берем ручки на замочек, за затылок, сидим ровно и выполняем крест на крест, подъем колена с касанием локтя. На выдохе поехали. Давайте 10 раз. Сейчас наша задача на выдохе напрягать мышцы живота. И раз, выдох, 2, 3, 4, 5, 6, корпус разворачиваем, 8, 9, 10. Отлично. Ручки поставили на стульчик сбоку, пальчики смотрят в стороны. Приподнимаем таз и выполняем обратное отжимание. Таз опускаем рядом со стулом и на выдохе поднимаемся. Руки резко, локти не выпрямляем. Здесь у нас с вами работает задняя часть руки. Самая проблемная зона девушек, женщин. Давайте 10 раз. Поехали. Вдох. Немножко ножками можно помогать, если тяжело. Выдох. Еще вниз опустились. На выдохе с помощью рук поднялись. 5 раз. И раз, 2, выдох. Спинку держим ровно. 3, 4, 5. Отлично. Обратно сели. Ножки теперь мы ставим шире плеч. Носочки на 45 градусов. Поработают наши ножки. Ручки держим перед собой. И на выдохе выполняем приседания. Спинка у нас ровная. Давим на пяточки. Поднимаемся. Сели. Вдох делаем через нос. И выдох. Поднялись. Напрягли наши ягодички. Работают, еще раз напоминаю, наши ножки. Самый облегченный вариант приседаний – это приседание со стулом. Спина ровная. Выдох. Давайте еще 10 раз мы с вами сделаем. 2. Спокойно, аккуратно сели. 3. Спинку держим, не сутулимся, не наклоняемся. 4. 5. Вдох. Выдох. 6. Сразу. 7. Вдох. Выдох. 8. 9. И 10. И давайте напоследок сделали хороший вдох через нос и выдох. Наклоняемся к нашим ножкам. 3, 2, 1. Отлично. И с вами была на связи тренер Света Миронова. Всем отличного дня. Пока-пока. Вот так с помощью простых упражнений не только помогли нашему телу и мозгу проснуться и настроиться на новый день, но что вообще, кстати, если посмотреть на эту привычку в долгосрочной перспективе? Оказывается, регулярная активность – это не просто способ чувствовать себя лучше здесь и сейчас. Это один из ключевых факторов, который напрямую влияет на качество и продолжительность нашей жизни, сохраняя ясность ума и физическую самостоятельность на долгие-долгие годы. Вот как раз о том, как оставаться активным, здоровым и полным сил в любом возрасте, поговорим в следующем нашем сюжете, посвященном теме активного долголетия. Песни много не бывает. В этом убеждена жительница поселка Лебединово Валентина Симон. Валентина Алексеевна много лет отработала в детском саду. Четверть века назад освоила кулинарно-кондитерское искусство и открыла пекарню. В свободное же время женщина пела в самодеятельных коллективах и в народном хоре «Ветераны Алдана». Сейчас она 3 раза в неделю посещает вокальную группу, открывшуюся в рамках муниципального проекта «Алданское активное долголетие». Пением давно занимаюсь, хожу с удовольствием. Вот пою ветераны Алдана в хоре. И сюда сейчас мы ходим благодаря проекту долголетия. Мы ходим сюда к Жанне Анатольевне, занимаемся и персонально, и хором занимаемся. Социокультурный проект «Алданское активное долголетие» стартовал в прошлом году. Программа направлена на повышение качества жизни пожилых граждан и на поддержание их социальной активности. Работа с представителями элегантного возраста ведется по спортивным и творческим направлениям. Вокал является одной из площадок. Мне досталась группа
уже поющая, поэтому мне говорить, что я там их многому научила, конечно, смысла нет, потому как это практически все певицы из хора ветеранов. Вот, поэтому я только где-то корректирую их песни, где-то помогаю фонограмму сделать, где-то мы там по тональности определяемся. Репертуар вновь образованной вокальной группы весьма разнообразен. Особенно же, по словам преподавателя, ее певуньями любимы песни прошлых лет. Между тем, артистки не прочь поэкспериментировать и попробовать что-то новое. Тогда, конечно, совсем другие песни были. Они более лиричные, более наполненные глубоким смыслом. Поэтому вот такие песни мы и поем. Ну и где-то вот, конечно, делаем какие-то современные аранжировки. Конечно, им пока это страшно, но они стараются. Осваивая вокальное мастерство, участницы группы получают массу позитивных эмоций. Обладающая целительной силой песня, как известно, строить и жить помогает. К тому же от нее становится легко на сердце. Получаю очень много удовольствия от этого, потому что без песен русский народ не живет. И когда плохо человеку, хочется поплакать, он поет. И когда радостно, он тем более поет. И поем мы с самого детского возраста, начиная с колыбельных песен. Поэтому вся жизнь наша заключается в песне. Вокалистки признаются, что спелись они отлично. При этом не менее ценно общение. Отношения в группе сложились очень теплые и доброжелательные. Когда мы организуемся в группы, в команды, человек чувствует хороший позитивный настрой, радость и счастье. А позитивный психологический настрой – это самая главная составляющая хорошего здоровья и активного долголетия. Всем желаю здоровья и быть с нами в одной команде. В настоящее время в рамках проекта действуют 6 направлений. Многие участники, а социокультурный проект уже объединил более 200 человек, посещают несколько площадок. Ведь на заслуженном отдыхе время нужно проводить с удовольствием и с пользой. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алдан. Ну а между тем, каждый третий пожилой человек имеет проблемы с памятью, вниманием и мышлением, которые негативно влияют на качество нашей жизни. Причем официальная статистика не отражает объективной картины людей с деменцией, которых может быть непорядок больше, чем в медицинских отчетах. С недавних пор в Якутске на базе Республиканской клинической больницы номер 3 начала работать студия когнитивного здоровья «Долгожить», которая реализуется при поддержке фонда президентских грантов. Как и чем проект помогает пожилым людям, смотрите в следующем сюжете. Лайк, зайчик. Меняем, быстро меняем. Врач-невролог ведет дистанционные занятия для пожилых людей. Такие простые, на первый взгляд, упражнения помогают улучшать внимание и концентрацию. В этой группе занимается уже порядка 1000 человек по всей республике. Умственная и социальная активность, умение справляться со стрессами – лучшая профилактика деменции, считают специалисты. Сегодня у нас гимнастика, Пенсионерка Аграфена Попова второй год онлайн занимается в проекте «Кабинета памяти». Всю жизнь она проработала библиотекарем, и общение, пусть даже по видеосвязи, помогает ей быть в социуме, заодно и заниматься профилактикой своего ментального здоровья. Из групп социальных всегда, как только свободное время есть, когда вот никто не мешает, я могу вот час, полтора или полчасика заниматься. Я по характеру очень любопытная, мне всегда нравится что-нибудь новое узнать. Вообще пожилой человек должен всегда что-нибудь учить, он и заниматься. Но бывает так, что близкий человек после 60 начинает проявлять себя не совсем так, как его знали раньше. И тут семье нужно быть внимательней. И многие отмечают, что в первую очередь замечают у своих родных это бред ущерба, когда человек что-то теряет и не может найти. И говорит, что кто-то украл, кто-то взял, да? Вплоть доходит до того, что могут вызвать милицию, полицию, да, вот такие вот. Если человек уже в деменции, полное излечение, к сожалению, невозможно. Деменцию можно только приостановить. И чем мы занимаемся, и самое главное – это профилактика.
Если человек придет во время умеренной деменции или тяжелой, тут помочь, конечно, очень сложно, только можем улучшить качество жизни, да, или поддержать на том уровне, который она есть. А если человек придет пораньше, на стадии умеренных когнитивных снижений, да, мы можем и лекарствами, и общими какими-то рекомендациями отдалить тот период, который приведет к деменции. В студии когнитивного здоровья врачи и волонтеры помогают пожилым людям не только с помощью специальных занятий, но и просто общаются и дарят им душевное тепло, которого в жизни многих так не хватает. Самое главное – это быть внимательным к пожилому человеку, спрашивать, как у него дела, спрашивать про здоровье. Если даже немножко есть у вас какое-то подозрение, сразу не бояться обращаться в кабинет памяти. Мы берем, смотрим со всех улусов нашей республики, никому не отказываем. У нас прием бесплатный, просто прийти и показаться. И можем дать ответ, есть ли опасность или нет. Специалисты уже отмечают положительные результаты совместных занятий. Все когнитивные тренировки, они очень хорошо идут в тандеме с медикаментозным лечением. Как показывает практика работы кабинета памяти, те пациенты, которые у нас и занимаются, и лечатся, у них результаты, как правило, бывают самыми лучшими. А героиня нашего сюжета Графена Гаврилевна не ограничивается онлайн-занятиями и строит планы на будущее. Хочу в школу 3-го возраста пойти, записаться, научиться грамотно вальс танцевать. Иметь планы и мечты, воплощать их, не переставать общаться и быть внимательным к своему здоровью. Таковы главные рецепты долгой и счастливой жизни. Туяра Филиппова, Семен Семенов, Якутск. Знаете, что обязательно нужно сделать сегодня? Взять в руки книгу, причем неважно, бумажную или электронную, и прочитать всего несколько страниц. Может быть, даже вслух себе, ребенку или близкому человеку. Ну и дело тут не только в удовольствии, все потому, что сегодня Всероссийский день чтения, праздник, который напоминает, что книга — это не просто источник знаний, а целая вселенная, способная перенести нас в другие эпохи, познакомить с удивительными людьми и даже изменить наш взгляд на мир. А пока вы думаете, какому книжному произведению посвятить себя сегодня, давайте узнаем, какими памятными датами и праздниками еще знаменателен сегодняшний день. На календаре 9 октября – Всемирный день почты. По народному календарю – Иван Богослов. На Руси в этот день судили о предстоящей погоде. Если на Богослова выпадал снег, то зиму ждали на Михайлов день. Говорили, что если первый снег упадет, когда на вишне нет листа, то зима придет скоро. По листьям же гадали о зиме. Если они опадают с деревьев нечисто, то нужно ждать морозов. Этот день в истории. 1760. В ходе Семилетней войны Берлин капитулировал перед русским корпусом под началом генерала Чернышова. 1829. Совершено первое восхождение на гору Арарат. 1874. Учрежден Всемирный почтовый союз. 1943. Завершилось контрнаступление советских войск в битве за Кавказ. 1991. Учреждена Букеровская премия за лучший роман на русском языке «Русский Букер». В этот день родились Николай Рерих, русский живописец, писатель, путешественник, археолог, философ-мистик. Кусуо Китамура, японский пловец, олимпийский чемпион. Евгений Евстигнеев, советский актер театра и кино, народный артист СССР. Джон Леннон, английский музыкант, певец, поэт, композитор, один из основателей группы «Битлз». Евгения Михайлова, российский государственный и общественный деятель, организатор образования, педагог, академик РАО, доктор педагогических наук, профессор. Именины сегодня отмечают Александр, Афанасий, Владимир, Дмитрий, Ефрем, Иван, Николай и Тихон. А сегодня еще и Всемирный день зрения, международный праздник, призванный напомнить нам о ценности одного из самых важных человеческих органов чувств. И в эпоху цифровых технологий мы, конечно, проводим перед экранами больше времени, чем когда-либо.
И это тоже нас влияет. Смартфоны, компьютеры, планшеты, они стали неотъемлемой частью нашей жизни, но вот какую цену мы за это платим? Какую? Портится ли зрение вообще? Вместе с нашим экспертом, да, сегодня в нашей студии, врачом-офтальмологом Аленой Алексеевой, мы разберем самые острые вопросы здоровья глаз в современном мире. Доброе утро, Алена. Доброе утро. Ну, раз уж начали с экранов, правда ли, да, что они очень негативно влияют на наше зрение, что это главный враг зрения, или все-таки это миф, и дело не в самих экранах, а в том, как мы ими пользуемся? Ну, вот вы правы, на самом деле проблема не в самих гаджетах. Современные гаджеты не излучают потенциально опасное излучение для здоровья. Проблема заключается в том, что мы неправильно настраиваем яркость экрана, контрастность и качество изображения. И, безусловно, это беспрерывное длительное использование гаджетов. Ну вот есть такое понятие, как синдром сухого глаза. Да? Что это такое, что оно из себя представляет? Ну, синдром сухого глаза – это один из самых распространенных заболеваний сейчас в современном мире. По данным различных исследований, он встречается чуть ли не у каждого третьего, четвертого человека. Заболевание является многофакторным. В первую очередь это влияние экологической среды, то есть и жар, холод, низкая влажность воздуха, оно тоже влияет и может вызвать синдром сухого глаза. Им чаще страдают офисные работники, то есть профессиональная деятельность тоже играет важную роль, постоянное ношение мягких контактных линз и также наличие других сопутствующих патологий, например, другие соматические заболевания, аутоиммунные, ревматологические заболевания, синдром Шегрена, например, ревматоидный артрит, тоже могут вызвать синдром сухого глаза. А как понять, что у меня синдром сухого глаза? Ну, если вы чувствуете сухость в глазах, чувство песка, то вам следует обратиться к офтальмологу. Возможно, у вас развивается или уже развился синдром сухого глаза, и после осмотра офтальмолога, возможно, вам выставят этот диагноз и назначат лечение. Ну, чаще всего это препараты искусственной слезы, разной вязкости, в зависимости от степени поражения глаз. Вернемся обратно к экранам. Сейчас, наверное, такая часто распространенная история их использования. Вечером лежим, смотрим, возможно, там сериалы или читаем с телефона, или читаем в темноте, хоть и не с телефона, там, с фонариками и так далее. Насколько вот такие процессы вредны для нашего здоровья? На самом деле это может быть не только вредно, но и опасно, потому что имеются некоторые определенные особенности, да, у некоторых людей строения глаза, анатомического строения глаза. Это может спровоцировать острый приступ глаукомы, например. Ну и также яркий экран в темноте плохо влияет на аккомодационный аппарат глаза и также нарушает качество сна, нарушает фазы сна. Утром человек может чувствовать себя разбитым, усталым, могут быть головные боли. Поэтому лучше перед сном не смотреть на экран, лучше почитать книжку, и быть здоровым. Вот, кстати, а книжка в таком полумраке, скажем так, с вечерним светом? Нет, но при ярком свете, при ярком свете на определенном расстоянии, конечно, да, можете читать. Алена, что касается контактных линз, да, какой-то есть период продолжительности ношения в день линз, и правда ли, что если уснуть один раз, допустим, да, всякое бывает в жизни? Безусловно, сейчас линз огромное количество, разные производители выпускают линзы с различными характеристиками, там, с максимальным ношением 8 часов в день, 12, а то и больше, да, больше суток. Но нужно обязательно придерживаться рекомендаций производителей, потому что, например, если заснуть в линзах, которые можно носить максимум 8 часов в день, а утром, конечно, можно проснуться с воспалительными заболеваниями, например, может быть конъюнктивит, кератит, и это придется лечить, и это будет неприятно. Говоря про рекомендации производителя, если производитель заявляет, что линзу можно в течение недели вообще не снимая носить, стоит ли этому верить? Да, такое есть, но лично я рекомендую все-таки на ночь снимать линзы. Рекомендация одна, но если что, если производитель это заявляет, стоит ли ему верить? Если производители заявляют, то скорее всего так и есть.
Вот. А как понять, что, опять же, вот способы, да, и устройства улучшения нашего зрения, очки и линзы не подходят, да? Какие звоночки, кроме какой-то расплывчатой картинки, может быть, некорректного зрения, на что еще обращать внимание, понимая, что надо менять очки или линзы? Ну, если вы всю жизнь носили там линзы, очки, и вы добивались полной коррекции остроты зрения, да, но со временем они перестали вам помогать, вы видите, например, расплывчатость, искажение изображений, да, любое снижение зрения, то нужно обращаться к офтальмологу, потому что, возможно, у вас развивается другое заболевание глаза. Да. Ну, что касается гимнастики для глаз, да, действительно ли она снимает какое-то напряжение или действительно несет в себе какие-то профилактические? Безусловно, гимнастика очень полезна, и существует такое правило 20. То есть каждые 20 минут делать перерывы на 20 секунд. Вот. Это не нарушает, а снимает напряжение с аккомодационного аппарата глаза, и положительно воздействует на глазные мышцы. Поэтому гимнастику глаз обязательно нужно делать там вверх, вниз, направо, налево, круговые движения. Да. Но это касается как раз-таки работы за монитором, да? Конечно. Гаджетов тоже. Безусловно, да. Ну и, наверное, очень важный вопрос, назовите симптомы, при которых к человеку прям немедленно нужно бежать к офтальмологу. Любое нарушение зрения, если вы ощущаете, нужно бежать к офтальмологу. Но, например, это снижение зрения, да, боли в глазу, светобоязнь и, конечно же, любые травмы, это нужно обращаться, да, к врачу. Незамедлительно. Да, незамедлительно. Алена, спасибо большое за подробную беседу про здоровье наших глаз, потому что... За консультацию, да? За консультацию фактически, это сколько? 90% информации мы через глаза? Или да, 98? Больше 90. Больше 90 мы через глаза воспринимаем, поэтому это очень важный орган чувств. Вам спасибо, удачи в работе и спасибо хорошего большое. дня сегодня. Ну и здоровья, конечно. Есть в системе здравоохранения специалисты, которые должны разбираться сразу во всем понемногу и приходить на помощь первыми. Речь о фельдшерах, настоящих многофункциональных врачах, особенно в отдаленных районах и на скорой помощи. Именно они часто первыми принимают решения, от которых зависит человеческая жизнь. Каково это нести такую ответственность каждый день? Что должен знать и уметь фельдшер в Якутии? Почему этих специалистов называют золотым фондом практической медицины? Узнаем в рубрике «Моя профессия». Доброе утро. Меня зовут Корякин Азам Мухаматович. Я студент Якутского медицинского колледжа, 4-й курс, направление лечебная деятельность. Со школьного периода мне нравилась анатомия, биология, физиология, поэтому, поскольку это смежная дисциплина с медициной, я решил выбрать направление медицины и направление лечебная деятельность как фельдшер. Мне нравится моя профессия, потому что она является разноплановой. Я могу взаимодействовать как с пожилыми пациентами, так и с молодыми. И могу лечить заболевания разных направлений, таких как кардиологические и также инфекционные. Плюсов моей профессии много, но самое основное – это общественная польза. Лечение людей, лечение пациентов. И то, что я могу помочь своим родственникам, в принципе, так и делается, да, то есть, если вы чем-то болеете, у вас родственник чем-то болеет, то вас сразу зовут, вам звонят и спрашивают, помоги, пожалуйста, подскажи что-нибудь. Почему у меня то-то, почему у меня то-то болит, или почему у меня температура появилась. Но это тоже минус, поскольку очень часто могут дергать по неважным таким причинам. В обучении у нас очень много интересных моментов, такие как обучение сердечно-легочной реанимации. У нас есть очень много манекенов и инструментов, которые помогают обучаться не на живых людях, а на принципе практики. Да? То есть мы можем сначала попробовать на манекене, а потом уже после обучения произвести такую же манипуляцию и в жизни. В моей профессии важны такие качества, как трудолюбие, стрессоустойчивость, эмоциональная эмпатия, гуманность и миролюбивость. А также важны эмоциональная устойчивость, стрессоустойчивость и дисциплинированность. Самая основная сложность – это как раз-таки заключается в разноплановости, поскольку заболевания разного характера имеются в виду, такие как кардиологические, инфекционные, терапевтические. Нужно взаимодействовать с пациентами разного возраста, разного положения, с разными заболеваниями. И нужно все эти факторы учитывать. Допустим, если выбрать узкоспециализированное направление, да, кардиология, ты лечите кардиологические заболевания. А поскольку я фельдшер, мне нужно лечить кардиологические заболевания и инфекционные. Школьникам, которые хотят идти в медицину, я хочу посоветовать готовиться к тому, что обучение будет достаточно трудное и непростое. Ему нужно будет подготовиться к тому, что нужно будет наладить свою дисциплину, поскольку медицина – это достаточно сложный предмет и сложное направление в целом и по жизни.
Но также в этом имеется очень много плюсов, поскольку вы оказываете общественную пользу, поскольку вы можете помочь родственникам, поскольку вы можете помочь себе. И поскольку это очень интересное в целом направление, вам стоит все же попытаться хотя бы поступить на медицинский. Говорят, здоровье – главная ценность, но и о внешнем здоровье нашего гардероба не стоит забывать. Особенно, когда за окном настоящая осенняя погода. Если терапевт прописывает курс витаминов, то наш стилист – модные тенденции. Доброе утро, дорогие друзья! Меня зовут Дарья Габышева, я персональный стилист. И сегодня наша рубрика о моде, стиле и рекомендации стилиста. Поговорим сегодня все-таки про осень и про яркие насыщенные цвета, которых сейчас нам так не хватает. Как правильно внедрить интересные цвета в свой, скажем так, скромный, лаконичный гардероб? Сегодня об этом. Обычно наш базовый гардероб строится из простых, понятных вещей, нейтральных цветов и оттенков. То есть это могут быть черные, серые брюки, у кого-то коричневые, потому что все помнят, что это тренд сезона. И я бы рекомендовала, например, попробовать базу построить из серых брюк, возможно, вельветовых. Сейчас это один из трендов сезона тоже. Это всегда тепло, практично, удобно и интересно смотрится, потому что на этом можно построить образы с разницей фактур. Также, когда мы выбираем с вами низы, мы также стараемся в осенне-весенний сезон выбирать более теплые практичные вещи. Конечно, трикотаж сейчас стоит на первом месте. Плюс это стало одним из самых трендовых и трендовых, уже я не знаю, как подчеркнуть, модных, прекрасных, шикарных вариантов, которые стоит выбирать. Сейчас костюмы из трикотажа на пике своей популярности. Какой цвет, какой фасон выбрать, это уже зависит только от вашего типа фигуры и личных предпочтений. Но я рекомендую выбирать те самые виды трикотажа, которые держат форму, более плотные, да, особенно если это низы, чтобы у нас не вытягивались коленки, чтобы у нас не растягивался фасон. Поэтому обязательно обращайте внимание на составы. Об этом я вам всегда говорю и еще раз напоминаю. Но когда мы с вами говорим про разницу фактур в образах, то я, конечно, хочу обратить внимание на то, что летние варианты тоже можно оставить в осеннем гардеробе, но важно правильно их компоновать. Здесь мы также берем историю разницы фактур. Когда у нас с вами есть легкая летящая юбка, в этом мне очень понравилось за счет ее такого небесно-голубого оттенка. Как мы можем ее интересно стилизовать в осеннем образе? Первое, что мы делаем, это мы берем основательную обувь. Желательно, если это будут сапоги из натуральной кожи, которые будут заходить под юбку. И, например, верх мы уже подбираем более теплый и достаточно объемный, либо сидящий по фигуре в случае, если вам так комфортно. Попробуем давайте яркий канареечный желтый в сочетании с голубым. Это прекрасное, просто идеальное сочетание, которое 100% добавит нам с вами гормонов радости не только вам, но и вашим окружающим. В таком образе вы будете самое стильное. Попробуйте сюда коричневые казаки, может быть коричневые сапоги на платформе. Это могут быть, кстати, и объемные ботинки, либо лоферы, если вы работаете в офисе. И тогда в таком образе вы точно будете зажигать, как говорится, солнце в своем кабинете. Яркие цвета иногда быстро надоедают, поэтому мы с вами обязательно в гардероб должны внедрить не один яркий свитер, а возможно 3 или 4 на сезон, в случае, если вы любите яркие цвета. Тут у нас кардиган, таком томатный я бы его назвала, такой-то не ярко-красный, он немножко такой сглаженный, аджика даже, вот так хорошо, вот чтобы было понятно, какой это оттенок. Так, кардиганы сейчас снова на пике популярности, но если мы до этого носили кардиганы очень объемные, оверсайз кардиганы, то сейчас мы снова перешли на те самые кардиганы из нулевых, которые немножечко сидят по фигуре, под которые мы с вами носим рубашки, блузки, майки, водолазки. Вся эта такая интересная, интеллигентная многослойность снова вернулась в наши гардеробы. Поэтому мы пробуем носить такой кардиган поверх обычных базовых вещей. Следующий вариант, который я бы хотела показать, тоже из трикотажа. Это вот такой вот интересный лонгслив, вот в рубчик. Очень мягкий вид трикотажа с удлиненными рукавами. Что мне здесь нравится, да, в таком варианте? То есть это тоже такая альтернатива нашим с вами трикотажным верхам. То есть, да, когда хочется успокоить цвет, можно попробовать такой вариант. Но попробуйте под такой тонкий лонгслив
носить, может быть, цветной топ. То есть, как вариант, можно добавить цветной яркий топ на тонких бретельках, который не будет видно, но он будет немножко просвечивать, и будет создаваться такая оттеночная история. То есть, не навязчиво, но при этом тоже красиво. Если вы, как говорится, избегаете таких ярких акцентов, попробуйте просто тогда под низ добавить обычную белую майку, бежевую, кремовую, все другие оттенки, которые создадут эффект базовой вещи. Друзья, осень – это самый экстремальный, мне кажется, вид сезона, потому что в это время нужно успеть и пальто, и куртку сносить, и любимые летние вещи еще доносить. В общем, для нас, для людей, которые любят красиво одеваться, конечно, это возможность носить много разных интересных образов перед, скажем так, суровой якутской зимой. Поэтому используйте осень на полную, пробуйте яркие и интересные образы. Удачной вам недели! Ну, сегодня мы много говорим о здоровье в разных его смыслах, и сейчас тоже продолжим. Знаете, что отлично лечит вот осеннюю хандру, стресс и усталость? Не поверите, это киносеанс. Причем это научный факт. 2 часа смеха, сопереживания и захватывающего сюжета заменяют сеанс медитации. Так что с чистой совестью отправляемся в кино по медицинским показаниям. А чем с сегодняшнего дня можно получить, посмотреть в кинотеатрах, узнаем из нашей афиши. Это Флориана? А вы чего ждали? Смотрите в кинотеатре «Центральный» с этого четверга. Вы же доктор Риттер. Вы вдохновили нас бросить прежнюю жизнь и начать новую. Триллер «Эдем» от режиссера Рона Ховарда с Анной де Армас и Джудом Лоу в главных ролях. Не для слабых духом. Фильм расскажет реальную историю группы европейских поселенцев на Галапагосском острове Флориана в 1934 году. Изначально они искали утопический рай вдали от цивилизации. Но появление эксцентричной баронессы и их собственные внутренние конфликты превратили их островную коммуну в арену интриг, борьбы за власть и серию загадочных убийств, которая остается неразгаданной по сей день. Пока-пока. Это мой остров. Также кинотеатр продолжает показ фильма «Битва за битвой» с Леонардо Ди Каприо в главной роли. Ты знаешь, что не подходишь моей дочери. Много поколений нашей семьи были революционерами. Черт возьми! Вива ла революцион! Я так рад, что ты пошел со мной. Непредсказуемые приключения на краю света Стаффити. Давай найдем этот цветок. Это дружба. Я всегда хотел семью. Один я бы не справился. Тафити. Приключения на краю света. Прошу прощения, но это моя закуска. В кино со 2 октября. А также якутская криминальная драма «Айхал». Мы желаем вам отличного настроения и приятного просмотра. Что ж, можете выбрать, чем насладиться в кинотеатрах уже в эти выходные, потому что речь сегодня четверг, да, день кинопремьер, ну а далее наши коллеги из информационной службы расскажут о последних новостях. Мы продолжаем рассказывать о самых заметных событиях в республике, стране и мире. В Якутии на сегодня профилактические медицинские осмотры прошли более 122 тысяч детей, что составляет свыше 70% от годового плана. Об этом сообщили в Министерстве здравоохранения республики. Для малышей до 1 года осмотры проводятся ежемесячно, что позволяет своевременно обнаруживать любые отклонения в их развитии. Дети старшего возраста проходят медицинские обследования ежегодно, чтобы предотвращать возможные проблемы со здоровьем и вовремя скорректировать образ жизни. Также обязательные осмотры предусмотрены при поступлении
поступлении в детские сады, школы и другие образовательные учреждения, а также при трудоустройстве подростков. Благодаря программе поддержки местных инициатив значительно повышается уровень жизни в селах. Жители сами выбирают голосованием понравившийся объект. Буквально каждый наслег ежегодно старается участвовать в проекте. Например, в Хамустахском наслеге проложили летний водопровод, поставили новые столбы освещения для улиц. В Дюлюкинском наслеге установили 2 детские площадки, добились новых построек в местности проведения праздника Исех. В Харинском наслеге закончили строительство большой спортивной площадки, приобрели детскую игровую площадку. На 2026 год планируется обновление парка отдыха жителей. Благодаря программе поддержки местных инициатив в нашей республике в каждом наследии проведены значительные работы по благоустройству и улучшению качества жизни населения. Ветеранам труда предоставляются льготы на санаторно-курортное лечение. Воспользоваться ими могут неработающие ветераны, постоянно проживающие на территории республики. Курс пребывания при этом не должен превышать 14 календарных дней. Возможно 2 способа получения компенсации. Первый, когда ветерану труда предоставляется путевка на санаторно-курортное лечение и при этом оплачивается 20% ее стоимости. Второе, когда предоставляется выплата денежной компенсации в размере 80% стоимости всей путевки. Льготой можно воспользоваться 1 раз в 3 года, при условии, что санаторно-курортные учреждения должны находиться на территории Якутии. За прошедший период 2025 года компенсация понесенных расходов на санаторно-курортное лечение выплачена 19 ветеранам труда. Информацию о наличии путевок и по другим интересующим вопросам можно получить в Управлении социальной защиты по месту жительства. Хоровая баталия или праздник вокального искусства в Мирнинском районе. В рамках празднования Дня пожилого человека и юбилея Великой Победы состоялась музыкальная акция «Конкурс Битва хоров». 10 талантливых коллективов со всего Мирнинского района собрались вместе, чтобы поделиться своим искусством и продемонстрировать силу коллективного творчества. Сам конкурс стал настоящим праздником музыки и вдохновения. Коллективы разных поселений исполнили любимые песни военных лет и народные мелодии. Этот фестиваль уже в 7-й раз стал доброй традицией, способствующей укреплению межпоселенческих связей и развитию творческой активности среди жителей Алмазного края. Вот уже 7-й раз у нас именно битва хоров среди ветеранских организаций. В каждом населенном пункте у нас есть свои ветеранские коллективы. Сегодня представлено все, кроме северной площадки, то есть это все наши поселки, ну и, соответственно, несколько коллективов от Мирного. Это не просто такой соревновательный дух, это и поздравления с Днем пожилого человека, но все равно очень престижно считается уехать с призом Гран-при. Он у нас переходящий, и населенные пункты прям борются за него. На этом все. Хорошего дня и оставайтесь на нашем телеканале. Мы все помним свое детство с книжками под подушкой. Ну а сейчас видим детей с чем? Конечно, с телефонами. Да. Ну и сразу хочется спросить, да, читают ли наши дети вообще, так ли это на самом деле. Давайте разбираться. Сегодня у нас в студии Аиза Неустроева, кандидат социологических наук, ведущий научный сотрудник научно-исследовательского института чтения Национальной библиотеки Якутии. Доброе утро. Здравствуйте. Ну, верно ли утверждение, что современные дети не читают, или мы просто драматизируем слишком? Ну, чтобы ответить на этот вопрос, надо понять, что такое чтение. Да? Самое простое объяснение чтения, когда мы распознаем буквы, понимаем текст, и это самое простое объяснение. Да? Но вот если посмотреть с точки зрения науки, изучением чтения занимаются и психологи, и педагоги, и врачи, медики, да, и культурологи, и историки, философы. Да, и они считают, что чтение – это очень сложный когнитивный процесс, при котором у нас задействованы и зрение, да, когда мы читаем, мы смотрим. Если мы читаем вслух, это у нас и речь. И при чтении у нас развивается память, воображение. И чтение лежит в основе образования ребенка, развития. Да? И вот все-таки чтение является фундаментом культуры
любого народа. И сегодня чтение подвержено очень серьезному влиянию цифровизации. Да? И здесь мы видим, что цифровизация влияет с двух сторон. С одной стороны, она делает чтение более доступным. Мы можем в любой момент любую информацию найти, да, и в очень большом объеме. Да? Нам не нужно идти куда-то искать эту книгу. И вот в этом доступность. А с другой точки зрения, цифровизация, она в интернете очень много информации, но вот ее качество, ее достоверность, она никем не проверяется. И вот цифровое чтение, оно отличается от чтения на бумаге. Вот когда мы читаем бумагу, это у нас линейное чтение, а при цифровом чтении мы все время переключаемся с одного на другое, да? И при этом теряется качество чтения, теряется глубина чтения. И получается, что вроде бы стали читать наоборот больше. Говорят, что мы стали больше информации но потреблять. менее качественно. Да, но качество этой информации, оно становится менее качественным. И наши дети порой не умеют работать с текстами. Вот в этом проблема основная. Да. Вот в чем плюсы и минусы, да, электронного чтения. Но тем не менее есть дети, да, которые ходят все-таки в библиотеки, да, выбирают книги по душе. Вот что интересно сегодняшний ребенок читает, если вот в наше время, допустим, с Пашей был Гарри Поттер, да, что сегодня популярно среди подрастающего поколения? Ну вот Национальная библиотека еще с 2013 года мы проводим мониторинговые опросы, чтобы посмотреть читательские предпочтения детей, да, и очень интересно смотреть, как происходит трансформация чтения. Если в 2013 году, ну это вот больше 10 лет тому назад, где-то 85% детей нам говорили, мы очень любим читать, то сейчас доля любящих читать детей, она сокращается. Почти каждый второй, третий уже ребенок, да, он нам отвечает, мы не любим читать. Не читают. Да. Нет, но это не значит, что они не читают. Они у нас спрашивают сейчас, а вот я люблю читать, не люблю читать художественные книги, да, но я люблю комиксы, манго, я люблю аудиокниги, да, вот это чтение или нет. Даже были дети, которые говорили, я читаю комментарии или там вот в играх что-то, да. То есть чтение, оно очень разное. Да? Но опять же, с точки зрения, как вы сказали, что чтение по-разному можно, характеризуется, то есть в том числе это умение понимать текст, то есть к чему бы те же комментарии, ты же читаешь, ты понимаешь, о чем пишешь, то есть тут больше, наверное, ну это как больше механическое чтение, да, то есть, а мы говорим все-таки про чтение, когда книг, это больше духовное такое что-то, да, чему-то мы учимся. И вот про аудиокниги вы упомянули, а это чтение вообще можно читать или считать? Конечно, да. Сейчас вообще мы видим, что чтение становится мультимодальным. То есть информация, она приходит к нам не только в виде текста, но это и картинки, да, те же самые комиксы, это может быть видео, это может быть аудио, да, и как раз вот при образовании, обучении детей используют такой подход, чтобы дети воспринимали не только текст, но и разные способы восприятия текста, да. Но вот если я все-таки, оказывается, не ответила на предыдущий вопрос, что читают дети, сейчас вот чтение, очень много стало цифрового чтения. И мы как раз, когда изучали, что в интернете читают дети, на первое место у нас вышло манго и комиксы. Все-таки вот они читают манго и комиксы в интернете, потом они читают социальные сети, потом разные сайты, и только на 4-м месте идет художественная литература. Только вот уже у нас сейчас такая структура детского электронного чтения. Я не говорю про бумажное чтение, да? Отдельно, если посмотреть структуру бумажного чтения, то она примерно сохраняется. Там вот художественная литература, это фэнтези, фантастика, детективы, да? Она вот сохраняется последние 10 лет. Аудиочтение, конечно, это считается чтением, но просто есть разная польза чтения. Вот самое полезное чтение – это просто тексты без каких-либо рисунков, без ничего, когда ребенок, никто его не дергает, он не отвлекается, и он спокойно читает текст и понимает этот текст.
Аудиочтение, оно, конечно, отличается. При этом, ну вот у нас некоторые дети говорили, что когда я слушаю аудио, у меня в голове не возникают картинки, да? А когда я читаю тексты, я вот у себя фантазирую, вижу. Ну, кстати, да, один из приколов, скажем так, чтения, что ты вот это в голове начинаешь сам этот мир рисовать по описанию, которое сделал автор. Но вот говоря про приручение какое-то слово, конечно, да, привлечение ребенка к чтению, часто же бывает такое, что родители сами вечером сегодня сидят в смартфонах, да, ребенку говорят: ты телефон свой отложи, иди почитай. Как бы сработает ли вообще такая тактика, когда, ну, мы понимаем, что ребенок по большей части, он пример же с родителей берет? Да, да, вы правы. Самое главное сейчас, если вы хотите, чтобы ваш ребенок полюбил чтение, это семейное чтение, совместное семейное чтение. И вот если родители вместе с детьми садятся и читают, да, это не только полезно вот с точки зрения образования, это полезно с точки зрения вот, налаживания отношений между родителями и детьми. Да? А какой формат чтения должен быть? То есть каждый садится свое читает или с читаем одну книгу? Ну, все вместе, да? Все вместе одно произведение спокойно читают. И, конечно, если вы хотите, чтобы ребенок ваш полюбил чтение, нужно встраивать чтение в его режим. Это должно быть какое-то время определенное, когда не надо там заставлять ребенка, да, долго читать. Ну, условно, с 2 до 2:30 мы читаем. Да. Аиза, огромное вам спасибо, что пришли к нам этим утром. Вам спасибо. Да, со Всероссийским днем чтения всех наших телезрителей читайте все вместе, читайте своим детям, читайте почаще. Тем более полезные советы по тому, как детей к чтению приучить, мы уже услышали сегодня. Берите их на заметку, применяйте, все у вас будет хорошо. Мы желаем вам отличного настроения на сегодняшний день. Завтра вновь увидимся. До встречи.